Все тише лес, и ветру больше воли. Он меж стволов гуляет кобелем. Желтеют листья от холодной боли, и в черенках слабеют на излом. В кустах не слышно хохота и брани, легло на воздух бремя птичьих стай, и небо еле держится на грани, чуть-чуть переливаясь через край. И сердце растворяется в эфире, и тело выдает на бис слезу. Но чем врата возвышенного шире, тем нам любезней суета внизу. В сырой траве стареют мухоморы, лисички стонет медная труба, и звери малые, на страх покинув норы, идут поесть полезного гриба. От осени к теплу стремится всякий, к себе подобным, к пище и к семье, и только престарелые собаки уходят не спеша в небытие.